Всем привет! Вы на канале Лара Абхазаманка. Сегодня вас ждет домашний влог. Я уже у родителей, вернее, я уже побыла у родителей и сбегала в магазин за семенами. Вот семена, стаканчики. Мама попросила сначала в магазин, потом все остальное. Еще не завтракала, еще Кузьку, можно сказать, не видела. Сейчас все увидим вместе со мной. Церковь наша баптистка. Ой, всю высоту не могу показать, но вы ее 100 раз видели, 100 раз. Сегодня служба, воскресенье, машины стоят. Приехали люди на службу. А я буду сегодня работать на огороде. Вот. Буду, в принципе, я вам в последнем видео говорила о своем, что буду работать на огороде. Клубничку порыхлю, еще, наверное, мама что-то попросит, мусор собрать. Сегодня все, открывается у меня сезон, огородный сезон. Папа машину уже поставил. Папа в лес поедет, как всегда. Папе, он сказал еще в том году, я не буду принимать участие на огороде. Если буду, то совсем малейшее. Я, говорит, старый человек, больной уже. Вот стукнул кулаком по столу, как мужик, и все. А где Кузька? А где Кузька? А где Кузька? Снег растаял у него. Ай, где Кузька наш? Где Кузька наш? Господи, Господи, чудо, чудо. Сейчас пойду тебе за сосисками. Девчонки тебе прислали сосиски. Да, сейчас будем есть сосиски. Да, да. Ты ж мой дорогой друг. Хорошо тебе теперь, хорошо тебе. Снега нет, да? Тепленько. Ай ты, дружок. Сейчас пойду почищу сосиски. Так, Кусь, иду. Ну. Кузька, Кузька, бабушка ругается, сказала, побалуешь его сосисками, потом он не будет ее куриные головы есть лапками. Это тебе от 2 Ларочек сосиски. Одна Ларочка и вторая Ларочка, которая меня в Воронеже встречала, помните? Вот, 2 Ларочки. Так что вам огромное спасибо от Кузьки, 2 Ларуськам. Огромное спасибо. Да, прислали Кузьке сосиски. Давай еще. Пока бабушка не видит. Еще одну. Держи. Ой, не могу. Она в окно, наверное, смотрит. Ну, мама скоро уезжает же в Москву. А папе я прикажу, чтобы он его подкармливал. Да, сосисечками. И почки еще. Почки привезла. Пусть кашку ему варит. Да, еще одну. Сейчас еще одну. Пуська, подожди, на, быстрее. Ой, я не могу. Ну он, да, хитрый. Он ждет вкусняшек. Ему макароны нафиг не нужны. С куриными головами и лапками. Все. Пока хватит. Девчонки, огромное вам спасибо. Огромное вам спасибо, что любите Кузьку моего. И от всех моих зрителей, которые тебя любят, конечно, как всегда, тебе приветик. Да, ты у нас милашка, все тебя любят, старичка этого. Все, пока. Бабушка ругается. Работы много, говорит, а ты еще до сих пор не завтракала. Пока, друг, еще приду, да? Так, завтрак и на огород. Как всегда, пельмени мама приготовила. Блинчики с чем, мама? С мясом или с творогом? Попробуешь. Ну, скажи уже, я с творогом не хочу. О, это хорошо. Чай. Хлеб я, в принципе, черный не ем. Наверное, вообще никакой не ем. Не буду хлеб есть, а блинчики съем. Это уж я знаю, мама, что не надо мне хлеб есть, и тебе не надо тоже. Если хлеб есть не будешь, похудели за неделю на 5 килограмм. Так не ем, я знаешь, сколько уже хлеб? Я не ем хлеб. Располнела, я не знаю, что ты Полгода не ем хлеб. Не знаешь, что я располнела? А ты не полнела? И физически работаешь. Гормоны потому что скачут. Чего я полнею?
Тебе сейчас огород после. Там клубнику пройти, хоть граблями и пособрать. Я Около забора зарядилась. убрать надо, полисадника, там, где мусор, на тележку вывести на костер. Мгм. Ой, кошмар. В общем, работы много. Изаура кончилась. Все. Вот она, Изаура номер 2. Перед вами Изаура номер 2. Грабую, друзья, грабую. Видите, на улице, на центральной, можно так сказать, около нашего забора остановка. Вот дети ждут. Стоят на остановке. Ну и кидают весь мусор. Тут каждый день надо грести мусор этот. Каждый день. Все из-за остановки. Вот, еще мне, значит, вот эту часть програбала. Еще вот до кустиков, до синего дома грабать надо. И потом с другой стороны еще грабать. Вот такой мешок уже мусора собрала я. Ну вот, поехали все в Брянск. А я буду дальше грести. Ну что, здесь тоже все подшкребла. Может еще забор помыть, как вы думаете? Разошлась я, не на шутку, разошлась. Ночь не спала сегодня. Выгляжу ужасно. Глаза закрываются. Но я все равно полная сил. Так, буду палисадники грабать. Забор дождик смоет, правда, друзья? Дождик смоет. Ну что, это первый палисадник. Видите, с остановки кидают мусор. Вот, ну что за люди? Бутылки. Все, что хочешь. Пакеты. Все летит с остановки. Все летит. Разговаривала сейчас с мамой. Я говорю, давай хотя бы один палисадник. Я сейчас как-никак скопаю и посажу травку. Она говорит, сажать вообще-то рано. Март месяц. И не стоит. Уже тюльпаны повзошли. Вот, никакой травки. В общем, газона у нас никогда, друзья, не будет. Никогда не будет газона. Я согласна и сама косить, научиться пользоваться газонокосилкой. Нет. Мама травку мне никогда не позволит посадить. Никогда, пока будут расти тюльпаны. Да, вот они, тюльпанчики взошли. Ну, как мама позволит мне выкопать тюльпаны, эту красоту, которая скоро будет цвести, и посадить газонную травку. Нет, она никогда мне это не позволит сделать. Так, ладно, грабую. Работы еще очень много. Ну что, упали грабли. Переходим на второй палисадник. Здесь даже не убранные эти, как называют-то, ветки от роз. Это я уже уезжала в октябре в Абхазию. Уже, видимо, не осилила их вынести. Или мама еще после меня, скорее всего, наверное, обрезала розы. Розы и розочки. Как вы, выжили? Пережили зиму? Думаю, пережили. Мы их не укрывали ничем. Совсем ничем не укрывали, как видите. Надеюсь, будут розочки. Листиков, конечно, пока нет. Кругом тюльпаны. Кругом тюльпаны. Ну какой газон, ну какой газон. Розочка. Еще одна. Так, ну вот хотя бы вот эту часть, половину, ну, травку посадить, а дальше пусть тюльпаны эти растут. Ну, елки-палки, как мне ее уговорить? Так, тоже там розочка. Это шиповник. Мы хотели с мамой осенью выкопать его, но не получилось, не получилось. Я не смогла, нет сил. Ой, ну а зачем выкапывать, в принципе, да? Пусть растет. Шиповник этот вот, тут тоже все в тюльпанах. Там Кузька где-то. Кузька. Кузька, ты еще глухой. Вон он бежит. Кузька. Тут у тебя тоже мусора хватает. Надо кирпичи аккуратно посложить. Ай-яй-яй, Кузька. Так, жасминчик. А мы его не срезали. Друзья, а жасмин тоже обрезают на зиму? Напишите. Что-то я его, наверное, ни разу не обрезала. Жасминчик, листики
Наверное, сухая совсем ветка. Или нет, нет, зелененькие. Зелененькие лезут листочки жасминчика. Напишите по поводу обрезки. А вот это вот сирень, она старая, боже мой, я еще маленькая была, наверное, помню эту сирень, и яблоня. Она уже дикарка, никаких яблок нет, все сухое. Но как это все спилить? Я бы, наверное, и сирень бы эту спилила. Она... Ну, ни к чему здесь, друзья, эта сирень. Ни к чему. Я бы ее спилила. Так, лестница какая-то сломанная лежит. Так, ну что, не будем терять время. Гребем здесь. Зашла почитать комментарии к моему видео о микротоковом массажере. Значит, немножко поражена. Девочки, мои хорошие, я прошу, не нужно давать советов по поводу меня и моего друга, если я вас не прошу об этом. И если он не упоминается в моих видео, я вас прошу, оставьте его в покое, не давайте нам советы. Мы сами разберемся, что нам и как делать. Когда я у вас спрашиваю совет, это другое дело. А так, ну это просто бестактно. Спасибо. Одну тележку привезла с палисадников. Тут уже то ли с того года кучка это осталась, то ли с этого. Наверное, с того года кучка осталась. Надо папу просить, чтобы костер полил. Выйдет он на огород или нет. Дома там чем-то занимается. Шкаф свой с инструментами перебирает. Так, перевезу. Сейчас еще там, наверное, будет 2 тачки мусора. И что? И буду грести на огороде. Буду грести. Для новеньких зрителей 1 тепличка. 2 тепличка. Сарай, где уже нет кур. В том году продали, потому что мама заболела. Папа ноги как раз тогда упал. В общем, некому было кормить курей. Продали. Банька с беседкой. 3 тепличка маленькая и 4 тепличка большая. Так что работы непочатый край. У меня есть зритель, он с Мексики, он пишет мне на электронную почту. Он сказал, что у него особая любовь к России, особая любовь к журавлям. Это для него как символ России, журавли и вишневые деревья. Вот когда они зацветут, вот эти вишни, я обязательно для вас сниму, мой уважаемый зритель из Мексики, эти вишневые деревья. Обязательно сниму. Я к Кузьке пришла. Видите, как радуется, как прыгает. Ай, старичок, старичок. Лариса Обухова просила за ушком его почесать. Вот, чешу, чешу. Ой, дурень, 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 как он обрадовался. Как он обрадовался, скачет. Кузька, Кузька, Кузька. Ой, не могу. Старичок, старичок. Ай-яй-яй, обрадовался мне. Ну что ты, бодренький, хорошенький, умница. Ай, прыгает, прыгает и прыгает. Прыгает и прыгает, зайка, упрыгойка. Подъел сосисек Ларискиных. 2 Лариски прислали сосиски тебе. Да, да. Дурень.
Дурень. Кто-то мне написал, чего вы его обзываете, дурачок, дурень. Это ж любя. Правда, Кузька? Кузька. Кузька. Ой-ой-ой, кто там пришел кто-то? Все, пойду костер поджигать. Да. Пока. Все, сейчас меня отпустят, за ноги уцепится и не отпустит. Это я сама подпалила, представляете, даже без бумаги. Ну, просто взяла спичку и сухую травку подпалила. Надеюсь, дальше будет разгораться, не потухнет. Мама вышла на огород помогать. Кого помогать? Мама уже... Ну, подбадривать меня, подбадривать. подбадривать, Это что же да. помощь? И вот это вот вышла тоже помогать. Вышла тоже помогать, Муська. Только эту кошечку я люблю. Это самая хорошая кошечка, умная. Она спокойная, умная кошка. Тележку сваливай. Горит, посмотрите какой. Без единой бумажечки и Хозяин уже у бензина. компьютера. Чего? Зачем? Ну пусть просвещается, папа, пусть просвещается. Один ослеп глаз, и второй ослепнет. По 4 часа сидеть. Это она волнуется, что папа в компьютере сидит и от этого считает, она слепнет. От этого и слепнет. А вообще правильно. Я тоже. От чего мне зрение такое плохое стало? Весь день в этом телефоне, в компьютере. Это же ненормально. Ненормально, друзья. Правда ведь? Поэтому так радуешься, когда вырываешься в Абхазию, окунаешься в природу, гуляешь там по диким местам. Никакого телефона. Правда, у меня не получается. Я иду с камерой, снимаю для вас эту красоту. Я всегда с камерой. Ну, камера — это у меня телефон. Я всегда с телефоном. Или снимаю, или отвечаю вам на комментарии. Но все же в Абхазии у меня больше свободного времени. Гори, костер, ясно, гори. Еще мусор буду грести и грести. Друзья, не представляете, как я уморилась. Вся красная, как рак. Никаким кремом, никакой крем на лицо не нанесла даже. Представляете? Я даже не купила еще крем для лица. Хочу найти 50, чтобы было 50 защита. А для лица попадается, ну, самое большее 30 крем для лица. Для тела там, мне понятно, 50. Это без проблем купить. Я, помнится, у вас в том году тоже спрашивала. Ну, не знаете ли вы такой крем хороший, солнцезащитный, для лица. Именно для лица, не для тела. Именно для лица, чтобы он был уходовый и вот имел защиту 50. Ой, друзья, не могу. Там заколка мешает прислониться. Сейчас посижу, минут 5 покажу, что там сделала. Язык заплетается, честно говоря. Скоро же будет обед, а после обеда вообще не захочется работать. Но работы еще очень много. Потух мой костер страсти. Ой, боже мой. Так, эту половинку выскребла гортензия около сарайчика. Здесь выскребла. В общем, вот эту половину все выскребла. Около заборчика все выскребла. И мне надо переходить на ту половину, где клубника. Клубнику сегодня обязательно надо подрыхлить. Клубничку. Так, а что от нее осталось, от этой клубники? Ничего не осталось. Высохла. Но у нас еще есть клубника. Сейчас покажу. Навоз мама покидала. Так, здесь
Лук или чеснок? Кто его знает? Наверное, и лук, и чеснок, который под зиму сажался. Я не сажала, это мама сажала. Так, а, наверное, почему здесь доски? Наверное, пленка. Накрывали пленкой сверху доски. Так, клубничка. Клубничка. А, вот этот материал мама сняла с лука, видимо, чеснока. Вот клубничка тоже засохла. Ой, а там какой кошмар. Надо же было это на костер все нести. Но сейчас отнесу. В общем, работы, друзья. А здесь тоже сколько сухого всего. Ай-яй-яй, вот еще клубничка. Вот здесь надо обязательно подгрести. Ой, мамочка. Птичка мертвая. Так, ну что такое? Грецкий орех, мне жалко. Ну кто это на него эту сетку так кинул? Это папа, все. Не любит он грецкий орех. Спилил его. Ну, спилил, правда, вынужденно. Был ураган и сломал ему крону. Вот, дай бог, чтобы полезли новые веточки. Посмотрим, даст он листики в этом году. Так, ну вот, сделать надо вот это все, сделать надо, подставить какой-то, ну, вот этот столб, вкопать и натянуть эту проволоку. Нужен здоровый мужик, друзья, здоровый мужик нужен, хозяин сюда. Калинка, там тоже надо, ой, птичка, все подгрести. Там, ну, все мусор кидают с остановки через забор, боже мой. А калинка какая-то сухая. Главный сук, вот смотрите, сухой, да. Его надо бы спилить, но надо было пилить же, так понимаю, осенью, правильно? Можно ли сейчас спилить? Но если и можно, у меня, например, нет сил ничего пилить сегодня, хотя бы клубничку подскрести. Ну что, мама позвала на обед. Ровно 2 часа у нас обед, строго в 2 часа. Боже мой, я вообще пунцовая, просто пунцовая. Устала, очень, конечно, я устала, друзья, но знаете, как приятно, чувство исполненного долга, помощи родителям. Очень приятно, когда ты помог, практически все сделал, что хотелось бы маме моей, чтобы я сделала. Практически все сделала. Здесь подскребла немножко клубничку. Ну, здесь не так тщательно, здесь мало мусора, листва в основном. Может быть, посмотрим после обеда. А вот здесь навела порядок. Тут все подшкребла около ванны. Мы здесь не моемся. Здесь вода для полива теплиц. Вот это бы мне хотелось тоже, может, после обеда отнести в сарайчик, все спрятать на лето. Или, ну, как мама скажет. Здесь все, конечно, подчистила. Там за тепличкой почистила. А здесь, я так понимаю, у нас будет яма для травы, куда кидать траву эту прополотую. Здесь пусть подсыхает следующий выходной. Эти кочерышки от капусты. Следующий выходной. Ну, может, после обеда посмотрим, что там за фигня какая-то. Железка или что, надо тоже куда-то деть. Все подшкребла. Птичку не похоронила. Нет, мама похоронит, сказала. Ну, там уже от птички ничего не осталось, только крылышки. Клубничку здесь тоже все подчистила. И там, конечно, малинку. Ой, лучше бы здесь кругом малина росла, друзья. Люблю малину больше, чем клубнику. Все подчистила. Ой, ну что, обедать. Но я совсем не хочу. Очень хорошо я позавтракала. Вы видели, очень хорошо позавтракала. Эй, рыжотье, это наш кот или соседский? Рыжик? Это наш. Холеный кот, значит наш. Соседские все худые и страшные. Да, Рыжик? Ты мой хороший, куда ты побежал? Рыжотье. А рыжотье. Мама костер еще подпалила. Ой, ну ладно, пойдемте обедать. Пока никто не мешает снимать, покажу, что у нас на обед. Сразу говорю, мы не постуем. Пожалуйста, не пишите мне там комментарии, сейчас же пост. Наша семья не постует. Есть причины.
кто болеет. Папа, папа у нас, как это называется, атеист. Вот. Это я не знаю, что. Вот это я не знаю, что. Картошечка, курочка, колбаска, как всегда. Мама любит колбаску, без колбаски никак. Сыр. Это рыбка горбуша. Я привезла горбушу. Это надо открыть. Селедочка. Ой, как я сейчас съем селедочку. Папе суп гороховый, винегретик. Я не хочу супа. Вот. А папа несет бутылочку какую-то, что ли, к столу. Гляньте-ка. Ну, а опять этот, как его, Аббас или как? Ну, абхазский я привозила. Ты? Да, я. Сегодня что-то никто не здоровается, ни мама, ни папа. Кто был какой? Какой-то коньяк. Ну, Аббас. Мы пили с тобой в прошлый раз его, он уже выветрился. Ни в одном глазу он. Ну, 20 градусов нет. Да? А на бутылке написано, сколько градусов. Ну, коньяк должен быть 40 градусов. Нет, ну ты почитай, может это напиток коньячный, я ж не знаю, ты ж почитай. Не знаю, здесь не написано ничего. Ну как, градусы должны быть. Аббас коньяк. Сколько градусов? Лавра вишня, 0,5 литра. Он без очков читает. 40%. Вот, без очков. 40%. А я спиртометром замерил 20 градусов. Ну, выветрился, значит, или это, я не знаю, значит, так делают. Абхазия, значит, так что-то схитрила. Так, что-то сегодня никто не здоровается, я не могу понять. Ну, папа не слышит, понятное дело. Пап, поздоровайся с девочками. Всем привет. Девочкам, тем более. Вылез от компьютера. Слушайте, Просидел алло. 4 часа. Ну, я посмотрела, читает без очков, а я вообще ничего без очков не могу читать. Болезни Ничего. разные. Так, ну ладно, приятного аппетита нам. Будем мы кушать. Ага. Все будьте здоровы, главное. А чего ты, мам, не поздоровалась сегодня? Она не а что причесалась. Да. Поэтому, ну ладно уже, какая есть. Я тоже страшная. И что делать? Это не причесалось. Ну ладно уже. Ладно, здравствуйте, дорогие. И будьте здоровы. И будьте все здоровы. А мы будем кушать. Начался сезон. Работайте на здоровье. Трудитесь. И будь... А сегодня прямо летний день. Летний день сегодня. 18 градусов. 18 чокнуться, 31 марта. Ну, зато Так. в апреле будет. Представляете, как он прочитал? В Я апреле будет ничего не вижу. Минус 10. В апреле минус 10. Папа все жалуется на коньяк. Говорит, Да, это не ему коньяк, а... И даже у мамы спросил, ты не знаешь, почему он это, там градусов Ага. нет? А мама говорит, я 20 что ли лет- пила, что ли? Мама Вышла, 20 рук лет меня уже во рту не большая. держала спиртного. Ой, я не И могу. не знает, как оно пахнет. Нашел у кого спрашивает, почему градусов нету в коньяке. Это вообще прикол. Бутылочка красивая. Ну, не знаю, что случилось, не знаю, может, схитрили. Или, не знаю, в общем. Ну ладно, давай выпьем, да будем кушать. Пусть нам пожелают аппетита приятного твои подписчики. Или... Подписчикам докладываю, кому же я Ну докладываю? вот, и мы хотим выпить, и пусть нам пожелают, как говорится, чтобы хорошо пошло. Это ты хочешь выпить, а мне не очень-то сегодня хочется. Я устала, работала. Да. Да. Ну, я уже отработал за свою жизнь. А как же нам огород-то сажать теперь? А теперь по желанию только. Уже насильно меня заставлять поздно теперь работать. Мне 80 годов. Ох, надо нам нанять кого-то. Надо завязывать с этими работами. Мне хватает денег, чтобы купить и поесть, а больше что мне делать? Вот и я согласна, что надо завязывать, но чего-то не завязывается. Ну, это мама, что я ей все мало. Что она хочет вам угодить. Нам угодить, или я не знаю, кому угодить. Наверное, скорее всего, соседям, чтобы соседи через забор смотрели, говорили, ой, у Тони какой огород, все в порядке. Ой, Тоня молодец. Вот это тут я с тобой согласен. Это у мамы твоей в натуре.
Она ради того, чтобы ей кто-то похвалил, готова растянуться и вытянуться. Ну ладно, что наша Да, семейная. давай, выпьем, Давай. а то я уже заговорился, уже скоро аппетит пропадет. Давай. Все. Друзья, приятного аппетита, если вы кушаете под мое видео. 26 градусов жара. Как 26? 18. Дома у твоего батьки 26 градусов. И двойные окна. Какая рассада может быть? Так, в общем, показываю агрокомплекс Лара Абхазаманка. Да. Что тут у нас Помидоры подросло? любят прохладу. Вот мама говорит, что я не соображаю ничего. Перец. Это... Так, я сама. Давай. Перец, помидоры выросли. Огурцы посеяны. Еще Не, не зашли. не зашли. Помидоры. Два Помидоры, 2 огурчика. Не подсказывай, у меня экзамен. Перец. Нет, не перец. Как это. нет? Помидоры, да, Помидоры помидоры. желтые. Перец, помидоры, помидоры, помидоры. Вот это перчик большой, Наташа помидорчик, помидорчик, перчик в коробке. С краешку. Перчик, да. Перчик, Калифорнийское чудо. растет. перчик. А Так, это отбросы подожди, разные. это перчик тоже, да? Недавно пикировала. Помидорчик, перчик, Перцы. перчик, перчик. Ну все я знаю. Перца на большую теплицу сажайся. А, Надо- где, а надо какая у всё- нас большая? Около дома, что ли, Да, большая? всеоборот надо сделать. Огурцы и помидоры там уже болеют. А перец там нормально родит. Вот. Ну, надо рассады сделать много, все- наверное, будет у нас лишнее. Можешь продать нам с тобою? Кого Хоть продать? на колготки. А Ага. чего? Это коробку перца. Вчера, кстати, она мне яиц просила 3 десятка. Кто? У соседки в Олесе. Ты просила. Да, для Москвы. Ну, Ну, уж я думала, она скажет 150. Я говорю, Олеся, сколько денег за 3 десятка? 300 рублей, по 100 рублей. Она продала мне дешевле, чем в магазине. ну вот. Вот. А куры, ты знаешь, сколько стоят несушки? Как ему тяжело было кормить. 1000 рублей. Роман, она взяла 10 курей по 600 рублей каждая, а Таня с Петей Унечи 550. Ну, мы продали, сколько, 15 кур в том году за 3000 или за 5? Или За сколько мы 5. продали? За 5000 15 кур мы продали. Так, Да, ну-ка. таких кур породистых. А это у тебя с 8 марта, что ли, стоит еще? Да, это Сережа привозил. Надо выбросить, не Ну, выброшу. еще нормальные. Так, а у нас есть альбом семейный у тебя молодости? Люди спрашивают. Нету? Есть, Есть, а где альбом. он? На что он тебе? Посмотреть. А вон фотографии его висят на Фотографии мы видели, хотели альбом стенке. посмотреть. который в Донбассе. Нашли кое-какой альбом. Вот сразу покажу, Вот я мама, сижу. где. А это я сижу такая. Да, конечно. Где А ты тут? кто это с тобой сидит? Ребенок сидит. Ты что, не узнаешь? Это я. Да, это ты, это не А. Наташа. Да. Это Надя сидит, наверное. Крестная моя. Какая Сын. крестная твоя? Надя, то есть не моя крестная. Наташина. А это тебе сколько лет? Где? Тут? Да, Ну, это на работе. так неудобно. Лет 35. Ну, Да, кого больше, ты наверное. молодая вообще. А это Карабанова. Ой, а худая какая. На А это предельщицу. сколько тебе лет тут? Господи, сколько мне лет? Этого 19-18. А вот не, вот это что такое? Ну, не знаю, Красотка в какая бусах она мне. жемчужных. Это брат мой, который у Донбассе лежит с 49-го года. 4 года плавал на подводной лодке. Ну-ка, еще что тут у тебя Ну, есть? теперь Это пойдем. внутрь. А что, а нечего кошек было Ну, запускать? вот кот стоит на столе и ждет колбасу. А это Мы в лесу. в лесу. А кто это лежит около дерева? А батька твой, наверное. И вот я стою. Это уже я на комбинате работала. Мне, наверное, лет 40. Да уж, да уж. Да? Нет. Самая хорошая фотография, вон, когда был Брат 50. сочинский. Ну-ка, покажи брата молодого. Ой, какой красивый, похож на Абхаза. Угу. Он и похож на Абхаза. Это мы его на сенокосе сидим. Она уже покойница, ее нет.
с работы. А вот это что за мужики? Да, это семенцы. Я на их глядеть не хочу. Так, ну это так мама, видите, показывает Вот это. шустро. В общем, дай папу А посмотрим. папа молодой, на. Ой, тоже похож на абхаза. Ну-ка, вот это кто? О, тоже Ленька с мотоциклом стоит. Или где это он, с этой Около машиной? машины. Ну, ты так быстро не крути, не верти. Гляньте, голову обжигают. И папа коровью. лампочки, что тебе папа? Это папа студентом был, она... В стройотряде. Это брат мой. Это это, который вот сейчас... Петя. Где Петя? Ну, господи, Ну, не крути Петя. ты так. Какой Петя? Вот это Витя, а вот это... А это батя со А штангой. это батя Ты со слепая, штангой. не видишь ничего. А это племянник, который упал, у нас головой тюкнулся. На кто это чукнулся? Витя, А, Витя. ну-ка покажи. Не перелистывай так быстро. Ну, на что это- кому это надо? Это надо, просили. В машины военные, папа в армии. Там коты все поедят. Ну, пусть едят, хоть подъедят. Пока не листай так быстро. Тоже военные, папа. Ну-ка дальше. Это Братья его. братья папины. Ой, вот она, бабушка стоит. Вы гляньте. Ну, да, Папина это мама в каком платье? наряде, ага. В русском каком-то. Песни поют, что ли? Я не пойму. Она что, участвовала в хоре каком? Да я не участвовала. Так, ну извините, мама крутит, вертит. Я телефон только и туда-сюда. Ну, кому эти братья надо? Ну, ты перелистывай, перелистывай. Это мои родители, вот, ты можешь снять. Твоих сниму, конечно. Бабушка, то есть, ну, мама мамина, дедушка, герой, да, Мгм. офицер. А Са- это сидит Галя, моя тетка, а мамина сестра младшая, такая, которая побольше, с платочком на шее, вот она. Мгм. И это, по-моему, сидит. не Валя это тогда ездила, Не Колина. знаю. Ой, а ты какая красивая фотография. Это кто сидит Где? около дерева, на озере? О. Опять мама крутит, вертит. Ну, я не вижу тут на озере. Ой, ну вот на озере. На-ка, кто на-ка, бери, сидит? снимай. Да, правда, что то Не. мама крутит, вертит. поедят все. Иди, военные. А это кто-то сидит такой. Прямо, знаете, кино было какое-то, припоминаю. На озере они сидят. Кино про войну. Но это не мама. Ой, не мама. Где-то Ой, где ой, общежитие мы там. так, Ой, жениха старички, подарила старички. подруге. Ну, в Жила общем, в Москве, года не знаю. ой, это, наверное, я, 100%. Я с мамой на огороде уже вот здесь. Мама с козочками. А кто же это, наверное, брат мой или нет? Это на Урале, Кама. Так, ну извините за такой показ фотографий. Папа в стройотряде, наверное, вот без очков. Арбуз едят, наверное, в Астрахани. В стройотряде. Папа с мамой. Так, ну сейчас, если найду что-нибудь интересное. Это без альбома. Мама в Санкт-Петербурге. Вот, тоже стала поза. Ой, боже мой. Раньше не позировать не умели. Боже мой. Женщины, женщины. Тоже, наверное, в Санкт-Петербурге с группой. Она ездила с работы. Это мамин брат женится. Красивая какая жена его. И он красивый. Тоже мама у крейсера Аврора, я так понимаю. Ну ладно, сегодня я не буду загружать. Нет, ой, еще кое-что покажу. Так, это старый совсем. Мама тоже, наверное, на работе. Ой, как ей смешно. Улыбается. Посмотрите, вот рядом с мужичком сидит. Улыбается. Тоже крейсер Аврора. Тоже вот под щечьей фотографии улыбается. А это кто? Друзья, это я. В песцовой шапке какой-то, пальтишко. Боже мой. Боже мой. Это, наверное, я студентка первого курса. Не знаю я это, тоже не знаю. Мама, фотография порвалась. Наверное, в Карабаново учится студентка.
То есть не учится и учится, и работает. Рожки поставил на сенокосе. Это я не знаю, кто и где купает. А это кто, какие-то тетушки. Гляньте, какая красивая прическа, да? Посмотрите, вот которая в темном платье, какая интересная женщина. Кто ж это и такие? Беспот. А это мама валяется тоже, наверное, на Урале, на Каме, загорает в Панаме. Это мама, я знаю. Красивая. А с кем стоит, не знаю. Тоже мамочка. Худенькая. В платочке, наверное, как раз Карабанова. А это мама уже взрослая. На работе, на своем лесокомбинате. Она мастером была. Тоже мама повесила на шею от елочки гирлянду. Новый год. Смотрите, какая она аппетитная. Нет, я, мне кажется, похудее. Подзарядила телефон немножко. Вот я вам покажу портрет мамы. Вот здесь она красивая. Мне нравится. Бусы какие у нее красивые. А вот мамочка, смотрите, молодая сидит. Это я с бантиком. Мама, мама, мама. Вот здесь она мне нравится. И я тоже симпатичная. Ну вот, готово. Так, Смотри. брат тут, брат Нормально. в военном училище, Алекс, когда он слушай, мне учился. тут, пришло приглашение из интерната на юбилей. А вот тоже Ты не против, если я поеду? мама и папа, и я. Маленькая. Ну, Папа Абхаз. если я скажу, что И вот ты же папа. сама поедешь. Ой, отсвечивает Я очень что-то. хочу увидеться с друзьями. Или с другом. Вот, смотрите, какой симпатичный. Да, Дима, возможно, там будет. Но помимо него... Всем привет, не пугайтесь, это уже новый день. Я вчера приехала домой вечером, и у меня вообще не было ни на что никаких сил. Приняла душ, смогла накрутить волосы даже на бигуди, ночь на бигудях спала. Вот такая сегодня красотка Мэри. Вот. Сегодня передают 19 градусов. Вчера было 22, сегодня 19. 31 марта 22 градуса. Вы помните такое, друзья? Я не помню, что можно ждать после такого потепления. Наверное, только лишь мороз и снег. 100% это будет. 100%. Очки даже надела солнцезащитные. Кстати, на Вайлбрис заказала 2 пары очков. Потом будем примерять, когда я их заберу. Посмотрим, какие мне больше подойдут. Наверное, я буду заканчивать этот ролик. А, кстати, посмотрите, первые трудовые мозоли. Каким образом я так натерла, я вообще не пойму. Наверное, перчаткой. Перчатка обтерла мне палец. В общем, весело. Начался сезон, начались мозоли. Ну ничего, прорвемся. Друзья мои, спасибо всем огромное, что смотрите мои видео, ставите лайки. Спасибо всем новым зрителям, которые подписываются на мой канал. Я всегда рада новеньким, адекватным зрителям. А на этом все. Всем мира и добра. До новых встреч. Пока-пока.